Вітаю, це програма відверто. Я Катерина Ковбій, зі мною сьогодні професійна снігурка Олена Брильова. Олена, вітаю. вітаю. Скажіть, скільки всього разів за все життя побували снігуркою? Ну я не вважала сколько разів, але достаточно часто. Ну, це було тоді раніше, тому що снігурочка не зовсім удачна, скажем так, вот ролі, но снігурочки багато. А зараз на вашу думку, яка роль вам найбільше підходить? Ой, даже не знаю, какая. Ну, наверное, какой-то э, фей какой-то, наверное, скорее всего. Вот. Ну, не совсем добрый, но профессиональный. Почему так? Ну, характер у меня такой. Вот. Доброта у меня куда-то ушла. Вот. А, поэтому больше, наверное, как это сказать даже... У меня это больше получается. Лучше получается. Ну вот. Были такие новогодние праздники, когда я работала э, фей. Было очень приятно, э, много работы не было, э, улыбаешься, э, машешь ручками, как-то мне это не очень понравилось, поэтому э, я приобрела такой вот образ фей сумасшедшей. Вот все получилось отлично. А чем такая ведресняется, ведь страшный ну вот Снегурочка, добрая фея, они все такие ласковые, нежные, у них добрые поступки какие-то, вот они все правильно делают, все как положено, вот как родители учат, вот. А сумасшедшая она же совершенно другая. А, ну, почему бы не побросаться за столом снежками? Вот. Ну, не все, эти, все это понимают, но раз уже фея просит, значит надо. Вот. Поэтому я думаю, что вот такие вот поступки не каждая фея добрая может сделать, поэтому немножко по сумасшедшему. еще какие-то такие цикавые роли у вас будут? Это было в свое время э, такой сержант Петренко. Вот весь в таких мехах. Э, вот это моя самая любимая роль, Просто я когда одеваю костюм, я в него настолько не э, в образ вникаю, что мне было очень тяжело потом вынять из этого образа. Вот, э, ну еще и салоха, конечно. Вот, Солоха это вообще человек совершенно другой, чем я. Вот, разговаривающий на таком серьезном суржике потом делающие точно так же сумасшедшие поступки, которые в жизни себе никогда не могу позволить. Вот, вот это самые яркие такие. вот. В детстве на ранках в школе в садочку кем были? Ну как все нормальные люди в то время, это Советский Союз, снежинки, э, снеговички, и все такое. Ну в школе э, ну, как-то вот не очень, я так особо, э, тогда не очень. Эти праздники все были, а вот когда я уже начала работать, а работала я в школе, 19 лет, вот. Поэтому в школе там мне пришлось быть и Дедом Морозом, и Волком. Вот, і э, піратам вот это все да, так, все пройшло. А як так вирішили, що зі школи в вагенцію свят і даруєте тепер свято всім навколо? А так вийшло, що... Э, на выпускной вечер некому было провести. А выпускной вечер выпускались наши ребята, и как раз мои дети. И они искали ведущего и сказали, что давайте вы попробуйте. Ну почему бы нет? И я попробовала, и мне сказали, только единственное, что я знаю мой характер, такой запальный характер, вот, меня попросили, чтобы я вела себя прилично. Вот, чтобы не было ничего такого ну, сверх чего-то ну, сумасшедшего. Поэтому я очень прилично провела. Вот. Но что мне сказали э, музыканты, что лучшего выпускного вечера они не видели. И тут я поняла, что э, на голову опускается очень нежно, а ласково корона. И я понимаю, что э, вау! почему бы и нет она хорошо так легла <laughs> в прическу и мне понравилось вот и начала проводить праздники и удачно и я была счастлива мне понравилось и меня понесло а редни ваши не ревнуют вас до свят, до этого всего дело в том что родные у меня всего отец и моя дочь вот а отец спокойно, очень сдержанно мной гордится, а, а дочь такая же сумасшедшая, если не более того, поэтому а, ревновать никому, и у нас значит, новогодних праздников, именно новогодние ночи у нас никогда в доме не было, у нас все, мы всегда где-то, вот всегда что-то проводим, что-то делаем, где-то участвуем, поэтому ревновать никому. Вот. Оливье, дома не делаю, потому что я его кушаю, как правило, в ресторанах. Вот. Так что все замечательно. Дима, это найяскравіший спогад, пов'язаний із Новим Роком. Самое яркое, это было е, буквально года два назад. Е, два ресторани стоять рядом. Е, в ми працюємо в новогодню ночь. Я не помню свой образ, но в общем как-то было. Вот. Я работала с, с Дедом Морозом, с Нигоручиком профессионально. Вот и с другого ресторана пришли посмотреть. Вот это уже 11 часов ночи, и люди просят: "Придите к нам, пожалуйста, хоть что-нибудь, помогите нам провести новогоднюю ночь". И вы знаете, там мы пришли. Вот когда в одном ресторане закончился, закончилась моя часть, у нас началась танцевальная, мы пришли в другой ресторан. А там одни мужчины. вот, И началась программа для мужчин, при том, что на месте нужно было сразу придумывать что-то другое, потому что мужчин нужно было немножко раскачать. А потом мы ушли а в другую, вернулись. И вот так всю ночь мы бегали из ресторана в ресторан. Но самое интересное то, что было, мужчины ждали, когда мы уже придем они не с нетерпением, они, значит, в последний момент, это уже было около 4 утра, они завалили, просто завалили в этот ресторан, где я в основном работала, и потребовали вернуть меня на место вместе, вместе с Дедокрузом и Небурочкой. Ну, в общем, до 6 утра я справилась. Скажите, добрые силы и натхнение на то, чтобы так вот отжигать каждую новоречную ночь? Ой, вы знаете, дело в том, что это же не только новогодняя ночь. Это весь год так. Вот. Поэтому силы всегда есть. И главное, чтобы здоровье было. За вот. здоровьем уже смотрю, конечно. Вот. Где силы брать? Люди дают. Люди хотят, люди звонят. Хотят видеть. А может быть вот это, а может быть вот это. Начинаешь придумывать, думать. И, ну, в принципе, вот так. Как взагалі бывает ваше выгадывание образа. образу? А бывает, вынашиваешь, бывает год-два вынашиваешь что-то. А бывает такое, что буквально поворот головы, стоп, я это хочу. Если я это не сделаю в течение нескольких часов, полудня, например, то я его просто не сделаю. Но я, как правило, делаю. А не боїтеся, що там з часом, ще трошки пройде часу, і, ну, зникне це натхнення, і вже не знайдете звідки ля, черпати його і не вигадаєте выгнать якесь не знаю. Я не жду этого моменту, совершенно. А, мне хочется все время что-то новенькое. И потом же, у нас же есть интернет, который смотрит, что делается в других странах, и новые идеи появляются еще больше, и впереди столько всего, что. надо успеть сделать. Скажите, пожалуйста, чи траплялись с вами какие-то новоречные дела? Ой, нет. Э, ну, что ну, э... это я не с бабу сказать, потому что мне, <laughs> самое большое дыво, что э, я встречала Новый год со стаканом воды и с хлебом. Вот. Это самое большое дыво для меня было. А таких вот что-то вот что -то происходило, больше в основном делаешь для людей. Вот. Для них это, конечно, что-то какое-то чудо, что-то интересное. Вот. А самих как-то вместе с народом веселимся. В ожидании чуда. В ожидании. Оно будет обязательно. Скажите, пожалуйста, чи можете себя назвать счастливой людиною? Конечно. Чему? Ой, почему? Ну, потому что Люди хотят видеть нашу программу, хотят видеть меня, хотят видеть э, постоянные звонки, постоянное э, общение среди людей, э, вот что-то, советы какие-то. Ну, это мне очень нравится. Вот, ко мне приятно, что люди тянутся. Вот. И я думаю, что каждому человеку это приятно. Вот поэтому как-то вот так. Чего в жизни сейчас наибольше не, не выстачает? Не хватает денег, вот, идей очень много, очень много идей, а, очень много, ну вот даже вот сейчас, вот э, на новогоднюю ночь, в новогодние корпоративы я придумала игру, и там нужен снег, нужны снежки. А, вот. Ну что, вчера я вот стала, порвала вату, заварила крахмал, а вот, и вот слепила вот такие на снежки. Ну сейчас вот полкомнаты в, в снежках, а, вот. Но это же все деньги. Вот, и вату купить, и крахмал заварить. Ну это в принципе то ну, я в себе в чем-то откажусь, в, в мандаринах, там, в чем-то. Вот. Ну, это сделала себе снега, мне его много, и я счастлива. Как бы можно было повернуться в минуле и изменить что-то у него, вы бы это, или вас все сейчас что в жизни? Нет, конечно, ничего, потому что каждый этап моей жизни – это продвижение вперед. Вот. Ничего бы не меняло совершенно. Вот. 19 лет в школе дали мне, научили меня очень много, мы дали много. Вот. Умение разговаривать с людьми, умение разговаривать с начальством. Ну а все, что дальше делалось, то, конечно, все эти образы, все это с опытом нарастало как ком, большой-большой снежный ком, поэтому ничего бы не менялось совершенно. вот Совершенно счастлива и думаю, что впереди еще ой-ой-ой сколько. Это была программа то С нами была Святкова Олена Брилева. Побачимось!